Всем привет! Сегодня мы приготовим заварной крем-пломбир на молоке. Крем получается достаточно стабильным, и можно даже делать небольшой декор и прославить домашние торты, например, Наполеон, Медовик, Молочная девочка. Я буду прослаивать им блинный торт. Сливочное масло заранее достаем из холодильника, оно должно стать мягким. Молоко ставим на плиту и доводим до горячего состояния, но не кипятим. В отдельной емкости смешиваем яйца, сахар и кукурузный крахмал. И нужно все перемешать до однородности, чтобы не осталось комочков крахмала. Вместо крахмала вы можете использовать муку. Итак, перемешали все до однородности, молоко уже горячее. Тонкой струйкой вливаем молоко в яичную смесь и при этом постоянно помешиваем венчиком. Далее все это переливаем обратно в кастрюльку и ставим на средний нагрев. Для приготовления этого крема я рекомендую использовать кастрюльку с толстым дном, чтобы крем не пригорел. Сейчас нужно массу постоянно помешивать венчиком, и примерно через 5-7 минут заварная основа начнет густеть. Могут также появиться комочки, вы не пугайтесь и продолжайте активно перемешивать. Я держу на плите еще примерно пару минут. И мы видим, что масса становится гладкой, все комочки размешались. Затем снимаем с плиты и перекладываем в посуду для остывания до комнатной температуры, накрыв при этом пленкой в контакт, чтобы он не заветрился. Когда заварная основа остыла, начинаем взбивать сливочное масло до бела, примерно 3-5 минут. По желанию также вы можете добавить на данном этапе ваниль, я добавила ванильный экстракт. Чтобы крем на основе масла не расслоился, очень важно, чтобы сливочное масло и заварная основа во время объединения были одинаковой комнатной температуры. Во взбитое масло в несколько этапов вводим заварную основу. Я добавляю примерно по 1 столовой ложке, перемешиваю до однородности и ввожу вторую часть и так далее, пока не закончится вся заварная основа. Чтобы избежать расслоения крема, сразу всю основу не добавляйте. Вот такой крем у меня получился. Он очень воздушный, нежный. Как я уже говорила, буду прослаивать им блинный тортик в стиле Тиффани, поэтому мне нужно его окрасить в бирюзовый цвет. Небольшую часть белого крема я оставляю для декора блинного тортика, а основную массу крема я буду окрашивать. Сухой краситель я развела в десертной ложке молока. И хочу обратить ваше внимание, что даже десертная ложка молока должна быть такой же температуры, как и температура крема готового, чтобы крем не расслоился. Обратите на это внимание, это очень важно. При приготовлении масляных кремов это очень важное правило, чтобы все ингредиенты были одинаковой температуры. И вот такой крем у меня получился, прекрасно окрасился, и в принципе он неплохо даже держит форму. При комнатной температуре крем очень мягкий, нежный, но если вы подержите его в холодильнике, то крем, так как в его основе масло, очень даже хорошо застывает. Посмотрите, какой декор получился у меня стабильный на блинном торте. Рецепт такого блинного торта будет в следующем видео, поэтому обязательно подписывайтесь на канал, ставьте лайки, чтобы не пропустить это видео. Пока-пока!